Привет! Сегодняшнее видео особенно полезно. Именно для одной очень-очень большой страны, которая все время хочет стать еще больше за счет своих соседей и страдания людей. Ну, не имется ей. Как говорится в одной мудрой пословице, лихо не лежит тихо. Жителей этой огромной страны ждет нищета. Ну, пока что это не ощущается, но надо готовиться заранее. Как говорит еще одна мудрая поговорка, готовь сани лето. И сегодня я расскажу вам об уникальном грибе. Это трутовик настоящий. В древности в вышеупомянутой державе его использовали самые бедные, нищие семьи, использовали во многих сферах своей жизни. И сегодня, к сожалению, надо вернуться к использованию этого гриба. Как говорится, худая честь, когда нечего есть. Вот он, трутовик настоящий. Красавчик какой. Сейчас я вам расскажу, где можно применить этот гриб. И не только расскажу, но и покажу, как из этого гриба можно сделать вкусные полезные напитки. Ну, например, чай. На тот случай, если на банковской карте денег нет, наличка закончилась, а чаю выпить хочется. Даже в голодное время лес предоставляет многое для выживания. Растения, травы, ягоды, съедобные грибы и так далее. Но в зимнее и ранневесеннее время года ничего этого нет. Как быть? Помереть не дадут грибы-трутовики. Их разновидности используют в разных целях, в том числе для приготовления еды. Универсальный трутовик в этом смысле – это трутовик обыкновенный или настоящий. Этот гриб многолетний. Его возраст иногда достигает 30 и более лет. Встречается он практически во всех лиственных лесах, поэтому раздобыть его не составит особого труда. В древности где только не использовали этого долгожителя. Обработанное волокно из трутовика использовали для изготовления некоторой одежды, перчатки, варежки, головные уборы. В кораблестроении использовали для герметизации деревянных конструкций кораблей. Из этого трутовика делали элементы снаряжения и аксессуары для охотников и рыболовов. Как и многие трутовики, трутовик обыкновенный можно использовать для разведения костров, растопки печей и для поддержки тления. Если вы добыли этот гриб, из него можно сделать отличный фильтр для воды. В этом случае сможете пить даже дождевую воду. Вы не поверите, но трутовик обыкновенный можно использовать для приготовления еды и напитков. В одном из следующих роликов я обязательно расскажу и покажу, как из этого трутовика приготовить суп или бульон. Так что обязательно смотрите мои следующие видео, и мы вместе попробуем это необычное и полезное блюдо. Именно полезное. На самом деле трутовик настоящий – это кладезь полезных для здоровья биологически активных веществ. Гриб и сейчас широко используется в фунготерапии. Плодовое тело трутовика – это крововосстанавливающее средство, антибактериальное и антивирусное средство, средство для регенерации печени и нормализации обмена веществ, а также мощное средство для очистки организма от токсинов и канцерогенов. Поэтому вперед! Срочно добываем трутовик настоящий. Да уж, не так-то просто добывать трутовики. Но, как говорит
Русская народная мудрость: без труда не вынуть и рыбку из пруда. А теперь подошло время приготовить замечательное зелье из нашего трутовика. Особую популярность и лучшие целебные свойства имеют различные напитки, приготовленные из этого гриба. Такие напитки рекомендуются при онкозаболеваниях, воспалении легких, туберкулезе, заболеваниях бронхов и в целом дыхательных путей. Восстанавливают после проведенной химиотерапии и радиотерапии. Помогают снизить вес и нормализовать обмен веществ. И, конечно, такой напиток поможет восстановить силы и в целом оздоровить организм. Сегодня я буду готовить чай и отвар из трутовика настоящего. Предварительно гриб необходимо высушить. Это очень просто. Дело в том, что трутовик настоящий сохнет при обычной комнатной температуре. Без проблем. Итак, поехали. Для чая и отвара нам нужен измельченный трутовик. Поэтому натираем его на терке. Конечно, придется немного попотеть, но, поверьте, дело стоит того. Получилась вот такая грибная стружка. Вначале будем заваривать грибной чай. Для этого в термос или термочашку засыпаем 2 столовые ложки измельченного трутовика. Если чай хотите выпить сразу, то можно заварить прямо в чашке. После этого добавляем 500 мл кипятка, все это закрываем крышкой и оставляем на несколько часов. Напиток должен хорошо настояться. Для отвара из трутовика обыкновенного понадобится уже 1 литр воды. Так как воду будем кипятить, поэтому все это выливаем в кастрюлю и ставим на огонь. Добавляем 2 столовые ложки с горкой нашего гриба. Будем кипятить 1 час. После того, как отвар остынет, его необходимо поставить в холодильник и пить по 1 стакану 2 раза в день. А теперь самое вкусное – дегустация. Напиток я уже процедил, поэтому пробуем. По вкусу грибной отвар похож на легкий холодный травяной напиток. Ну, а теперь чай. Его можно пить холодным или разогреть. В чай можно добавить варенье или мед. Ну, если у вас есть пчелиный улей, конечно. Но если улика нет, не беда. Его всегда можно украсть у соседа. Ну, не привыкать же. Да, сколько же мудрости в старых русских пословицах. Одну из них, к сожалению, великая держава позабыла. Звучит она так: на чужой каравай рот не разевай. Поэтому прощай, немытая Россия. Это не я сказал, это Лермонтов.